Всем привет! После того, как я окончил университет в 2021 году, я 3 года безвылазно жил на даче. Это зима 2022, 2023, 2024. При этом все это время я также работал на полный день, как все нормальные люди. Дача летняя, не приспособленная для зимы. Именно об этом и поговорим в этом ролике. Хочу вам рассказать свой опыт, с какими ситуациями я столкнулся. Может, когда-нибудь в жизни вы решите так тоже жить или... Я не знаю, будет такая ситуация, и вы сразу поймете, к чему нужно будет готовиться. В общем, давайте начинать. В 2020 году у нас были ковидные ограничения, и в это время я сдавал свою последнюю сессию в университете. Летом у меня была военная кафедра, в феврале 2021 года я должен был сдавать диплом, и после этого все. Параллельно у меня была очная работа, и я ходил каждый день в офис. И после уже сдачи диплома летом 2021 года я заболеваю коронавирусом. Перенес я его довольно тяжело, и после этого у меня стал вопрос. Либо я продолжаю ходить в офис, но поскольку все туда приносят различные болезни, то я не смогу восстановиться. Либо мне где-то нужно переждать, восстановиться, и на тот момент по деньгам, по другим возможностям, единственное, что осталось, это дача. Недолго думая, оценив все риски, я приехал на дачу. У меня дача находится недалеко от Москвы, на участке расположены дом и баня, оба летние. Выдавалась дача дедушки, когда он работал на химическом заводе. Земля — это полностью болото, дом куплен в деревне под Тверской областью, где дедушка родился, и затем перевезен сюда, и он в течение 5 лет каждые выходные ездил на дачу и ее строил. Но при этом зимой тут никто никогда не жил. Воды здесь нет. В сезон все СНТ пользуется централизированным насосом. У меня на участке есть колодец 4-метровый, 2 метра до воды, 2 метра воды, который не замерзает в самую холодную погоду. Там образуется корочка, но можно ее пробить палкой и после этого также спокойно зачерпнуть эту воду. И когда же я стал выбирать, где мне жить в холодное время года, потому что летом живут все в большом доме, я выбрал баню. Баня из себя представляет маленькое здание, 3 на 3 метра. Внутри есть перегородка. С одной стороны находится парилка, которая уже на тот момент не работала, и стояла печь, которой уже никто не пользовался. Там никто не разжигал огонь, труба была с дырками и вся давно прогнила. И другое отделение, где стояла душевая кабинка, были нагревательные бойлеры, стояла печка. Внутри железный короб, снаружи обделан кирпичами. Раньше еще была система бак из нержавейки, и по нему внутри проходила труба, и затем в ванне можно было пользоваться горячей водой. Но она, к сожалению, тоже уже отслужила свое, и мы ее демонтировали. Рядом с печкой стоял маленький столик. И поскольку до этого на даче никто не жил, и никто не пытался топить электрообогревателями, не понимал, какие выходят счета, но было огромное количество дров, я смело выбрал баню. Но у бани был огромный недостаток. Это пол. На полу находилась маленькая доска, и сверху нее, если из печки выпадут какие-то угли, находился лист железа. Так вот, главная проблема, что эта доска и затем лист железа имели огромную теплопроводность. И в бане, когда ты топишь печку, сверху тепло, снизу холодный воздух. И по этому железу особо было не походить. То есть ноги мерзли постоянно. И нужно было либо одевать теплые-теплые носки, либо я, например, ходил все время в калошах, и когда их нужно, снимал. В парилке построил себе кровать, чтобы было тепло, сделал ее на высоте 1 метр. Основание — это ножки из берез, ну и сверху просто лежат доски, куда я уже кинул матрас и спокойно на нем спал. Поскольку печка старая, она могла удивлять. Внутри все прогорело, и воздух выходил неправильно, труба не давала ту вытяжку, которая требовалась. Поэтому иногда, я так и не понял, влияла на это либо температура, либо, может, дрова. Весь дым, который был в печке, выходил внутрь. И мне приходилось проветривать. Спустя некоторое время я купил себе датчик углекислого газа, чтобы он мог отслеживать, потому что я боялся во сне заснуть и не проснуться. Но для того, чтобы пожить на даче зимой и в холодное время суток, меня это вполне устраивало. Я был очень рад таким условиям. Поскольку снаружи печки был кирпич, то сама печка топилась в районе 3 часов. 1,5 часа она холодная, затем она начинала отдавать тепло. И, допустим, если на улице минус 10, то тепло печка еще отдавала сутки. Если минус 30, то только полдня.
И в бане я всегда держал для себя дополнительно масляный обогреватель. В самые холодные ночи я все равно подогревал воздух им, потому что вечером не всегда было целесообразно топить, потому что это достаточно было сложно и долго, и легче было включить обогреватель. Большинство времени я работал удаленно и сидел за компьютером практически безвылазно. Вот, как есть. Воды именно как скважина своей не было. Была вода из колодца, и заранее, осенью, я заготовил и привез из Москвы огромное количество 30-литровых бутылок с питьевой водой. Ну как с питьевой, просто из-под крана. Эту воду я пил. Вода, которая из колодца, я использовал ее для технических целей. На печке у меня стоял бак 40-литровый, в который я наливал холодную воду из колодца. У меня прям был утром ритуал. Я выходил из бани, брал с собой ведро, шел к колодцу, зачерпывал, воду носил в бак. Так делал несколько раз, пока бак не наполнится, раз 5-6. После этого колодец закрывал деревяшкой, чтобы внутрь не попала, во-первых, никакая грязь, во-вторых, чтобы вода внутри, она не замерзла. Посуду мыл холодной водой на улице в летней раковине. В самые жуткие морозы пытался мыть в бане, но все кругом было в воде, поэтому я так старался не делать. Не всегда удавалось мыть теплой водой, иногда только ледяной. Ледяная вода — это, конечно, нечто, потому что руки тут же холодятся, у тебя вот чувство возникает такое в руках, что это вот прям больно, боль, и ты их начинаешь не чувствовать, но в мозгу вот эта боль, она пульсирует. Нужно сосредоточиться и продолжать делать, прям унять, не знаю, слиться. Осенью заранее я понял, что теплой водой мне мыться не получится. Никак. У меня было два варианта. Либо мыться на улице, я купил для этого специально походный душ, либо в бане. У меня была душевая кабина. Душевая кабина уводит воду в канализацию. Но это все сделано для лета. Зимой трубы замерзают, поэтому душевую кабину я всегда оставлял только на самый крайний случай. Решил с лета закаляться по методикам Вим Хофа. То есть это дыхание, ты периодически начинаешь сначала мыться, закаляться в холодной воде, потом все больше, больше, холодные купания. У меня получалось. Летом я начал купаться, осенью продолжил, зимой тоже купался, во-первых, в холодной воде, во-вторых, прямо на снегу, особенно когда было -5, -10, на участке я мог спокойно помыться из зимнего душа, потом пойти погреться в баню. Когда было совсем холодно, -30, всегда мылся только в бане и надеялся, что труба в душевой кабине не лопнет. Если были какие-то маленькие дела, например, голову помыть, или не только голову, там зуб почистить, то это тазик и стандартный ковшик. Очень часто, когда мылся в тазике с ковшиком, то вода прямо из колодца была холодная, ледяная, с ней ничего не делал. Хорошо, что цистит никакой не подцепил, но его вообще я за все время не подцепил. Когда мылся на даче из походного душа, насколько мог, воду подогревал хотя бы до 10 градусов. Требовалось 30 или 40 литров воды. К концу 2022 года у меня в бане сломалась печка. Постоянно оттуда начал валить дым внутрь все время. Болгаркой начал отпиливать систему и начал ее проверять, но она настолько уже износилась, что никакими инструментами я, в принципе, починить не смог. Была весна, более-менее тепло, я стал переселяться в летний дом, и в этот момент стало понятно, что вряд ли я уже следующую зиму проведу в баню. Поскольку нужно было делать полную модернизацию всей конструкции, и мы к этому приступили, но объем работ был настолько большой, и выходных было настолько мало, что вряд ли бы мы своими силами смогли это сделать за год. И следующей зимой 2022 года полностью ее начал проводить вот в этом летнем доме. В этом доме слабыми местами опять же являются пол, поскольку стены теплые, они не особо пропускают воздух. Но пол снизу, он опять же не утеплен. Поскольку там есть двойной пол, а между ним прослойка воздуха, это спасает. Но все равно, если ты смотришь на стену и меряешь ее температуру, стена будет 24 градуса. Пол всего 12. Это первое слабое место. Второе слабое место – электрика. 10 лет назад один из электриков переделывал провода, и так оказалось, что он был с кривыми руками. После этого в доме уже было 2 коротких замыкания. Электрика не предназначена для постоянной топки. Использованные провода не с тем сечением. Немножко переделав систему, не полностью, а чуть-чуть, удалось
наладить в доме отопление. Я сделал систему умного дома, то есть поставил Алису, поставил датчики, умные розетки. И на тот момент был один масляный обогреватель и 2 керамических. Керамические обогреватели работали постоянно, масляный работал только тогда, когда нужно было что-то подогреть. Постоянно включать его было страшно, потому что он грелся. Грелась розетка, грелась вилка, возможно, было оплавление проводки. Но с такими условиями тоже можно было жить. На участке я больше посуду не мыл, я ее мыл в доме, поставил себе тазик внизу с водой, поставил, скажем так, бутылку с краном, из которой идет вода. Минус этой системы был в том, что вода, попадая в емкость, разбрызгивала везде брызги, иногда нужно это было убирать и оттирать пол. Но на тот момент отработало. С водой все осталось так же, носил из колодца, мылся то тут, то там, то иногда в бане. Но теперь, поскольку баня в большей части оставалась холодной, ее сначала нужно было нагревать. Иногда ездил уже мыться в Москву, машины у меня не было. До электрички идти примерно 3-4 километра, поэтому до электрички ходил пешком, из ближайшего поселка носил себе продукты. Ближе к концу зимы я додумался, что их можно заказывать с помощью Сбермаркета, и вообще-то он здесь работает, и спокойно привозит. Стало уже намного все проще и легче. Зимой опять произошла авария, проводка не выдержала, весь 2-й этаж замкнула, прям сильно замкнула, и щиток оплавился. Это случилось под Новый год, были морозы минус 20, и я праздновал в Москве. Частично у меня пропал интернет. Когда я приехал сюда, свет на 1-м этаже работал, я пошел к щитку, вижу, смотрю, он полностью оплавился. Видимо, отскочила часть проводов, начали греться. Вызвал экстренного электрика, который приехал буквально в тот же день, мне все починил, взял 10 тысяч. 10. Цена, конечно, экстра, но хорошо, что приехал. И сделал временную схему, которая позволила дожить до лета. Несмотря на тяжелость жизни на даче, которая не всем подходит, природа, то, что ты можешь каждый день гулять, то, что ты просыпаешься, открываешь окно, такую тяжелую огромную ставню, смотришь из окна, у тебя везде снег, ты можешь выйти, ты вот един с природой, вот это ощущение. Это очень дорого стоит, особенно для меня. Ух ты, птичка села. Красивая какая. В 2024 году, когда я жил 2-й год в доме, это уже был год оптимизации. Я понял, во-первых, что схема с моей псевдораковиной не работает, брызги летят ужасно, поэтому летом я купил нормальную раковину, сделал себе каркас, установил раковину в каркас и начал ей пользоваться. Я ей пользуюсь до сих пор. Ведро затем выхожу, выливаю в специальное место. Также я понял, что носить воду из колодца каждый раз – это ужасно затратно. То есть, прежде всего, психологически. Тебе нужно выходить на холод, тебе нужно брать эту мокрую воду. И каждый раз ты начинаешь откладывать. Поэтому в дом я поставил большой бак. И в один из дней, утром или вечером, ведрами носил. Тратил я это на полчаса, а затем месяц пользовался. Последняя моя полноценная зима, прожитая на даче, это была зима 2024 года. Зиму 2025-2026, то есть эту зиму, я живу в Москве. Я также опять начал ходить очно в офис на постоянную работу. Поскольку есть жена и ждем ребенка, то дача пока ждет. Но в следующие года, может через год, через 2, через 3, я прям очень сильно надеюсь, что я сюда вернусь. Все-таки вот эта романтика, когда летом здесь живет бабушка, ты с ней можешь собирать различные ягоды, клубнику, ходить гулять, купаться. Зимой опять же ходить гулять, иногда пройти утром на рыбалочку, что-то порыбачить, по снегу походить. Эта романтика очень дорого стоит, любых неудобств. Спасибо огромное всем, кто посмотрел это видео. Мне это очень важно. Пока-пока.